Приветствую тебя. С тобой Фетис Вячеслав. И эта информация, эта практика на то, чтобы избавиться от болезней, связанных с органами дыхания. И сегодня мы с вами затронем эту тему, пообщаемся и далее сделаем очень сильную, мощную практику на избавление от заболеваний органов дыхания. И сразу скажу, что это не какая-то волшебная таблетка, да, это информация, это практика эффективная, мощная в том случае, если мы регулярно делаем ее хотя бы, да, ближайший месяц, каждый день по вот, просто по 20 минут. И это очень важно регулярно, потому что невозможно за один сеанс избавиться от того, что копилось всю жизнь. И да, эта практика очень глубокая, и я решил ее открыть и поделиться со всеми лишь потому, что я выбрал, что все, что у меня есть, я буду просто отдавать, пропускать, и я хочу, чтобы каждый мог с этим соприкоснуться, и каждый, кто почувствует и сделает действительно столько раз, сколько нужно сделать, да, то есть минимум месяц, заметит действительно изменения. И пусть каждый, кто заметит изменения, искренне поблагодарит. Да, благодарность может выражаться в виде, например, там, донейшенов, да, и у меня есть свои мечты, свои желания. Я, например, хочу, чтобы этот звук, качество звука, звукозаписывающая установка у меня была новой, да, более прогрессивной и где еще более глубокий звук и глубокое погружение. И для этого мне тоже требуются там ресурсы, поэтому я всегда рад вашим благодарностям, вашим донейшенам, поэтому это можно сделать всегда под этим видео, да, есть, собственно, реквизиты, поэтому, пожалуйста, я благодарю вас. Каждого, кто это делает, пусть вам всем вернется в стократном размере. Итак, что за тема, да? На самом деле существует такая тесная взаимосвязь между психическим состоянием человека и его здоровьем, да, в том числе и там заболеваниями органов дыхания. И что такое, да, то есть заболевания там органов дыхания? Ну, мы все привыкли слышать там, что какой-то кашель, да, там астма, бронхит, ну и все такое прочее. Все, что изучено врачами. Но на самом деле там глубже на, да, психике, подсознании лежат нерешенные эмоциональные проблемы, которые человек задерживает в себе, не давая им выхода. И это могут быть чувства подавленности, гнева, обиды, неспособность выражать свои чувства. Это может быть страх перед жизнью, страх перемен, чувство вины, ограничение свободы, неспособность отпустить ситуацию. Там, в зависимости от доминирующей эмоции, да, могут развиваться различные заболевания. Это и бронхиальная астма, связано с подавленным там гневом, страхом, чувство несправедливости. Это бронхит, да, он может быть вызван скрытой такой обидой, разочарованием, чувством вины за невыполненные какие-то обещания. Там пневмония часто там связана с неспособностью отпустить ситуацию, да, чувством какой-то несправедливости там, или страхом смерти. Или, например, насморк, да, он тоже может символизировать какие-то там невыплаканные слезы, подавленные эмоции.
кашель часто там является индикатором, да, привлечь внимание, выразить какие-то невысказанные чувства. И вот важно понимать, что по факту психика наша, она не является, ну, единственной причиной, да, заболевания. И на их развитие могут влиять там разные другие факторы, такие как там, генетическая предрасположенность. Многие пришли с этим, и передалось это прям еще до рождения, во время рождения. Какая-то окружающая среда, приобретенные, да, какие-то моменты, вредные привычки, там, неправильное питание. И, а, ну, однако, вот именно работа со своим подсознанием, с своей энергией, со своей психикой, своим состоянием может стать таким важным шагом на пути к выздоровлению. И вот исходя из моего опыта, разные были диагнозы. У некоторых была мигрень, которая, ну, просто не лечится. Да, официальные медицины традиционно не лечится. А у нас получилось это сделать. И да, это были личные сеансы, и за 1,5 месяца полностью ее устранили. Просто все перезаписали на подсознание. Также с аллергией, с другими различными заболеваниями. И вот важно осознать, что вот именно свои вот эти истинные невыраженные чувства, эмоции, да, и научиться их выражать прям здоровым способом. И проработать их можно будет частично, да, кто-то справится здесь, кому-то поможет уже несколько сеансов здесь. Вот. А кому-то кто-то не сможет там, допустим, слушать месяц, и у него там не получится, скажет фигня. И вот эти травмирующие события, эти нерешенные конфликты, вот эти ограничивающие убеждения, они на самом деле у каждого есть, и у каждого они являются причиной. И поэтому сегодня практика будет направлена на то, чтобы избавиться от них раз и навсегда, и все, что нам мешает с нашими органами дыхания, да, все вот эти, возможно, у кого-то предотвратить заболевание, а у кого-то уже есть. У кого есть уже заболевание, очень важно, да, ну, то есть важно понять, что на плотном уровне, на материальном уровне энергия и вот эти эмоции невыраженные, вот эти чувства невыраженные, они уплотнились уже в заболевание. И поэтому понадобится больше времени на то, чтобы все это а, перезаписать, все это пересохранить, все это расслабить, разжать, вот эту плотность растворить, чтобы там была легкость и облегчение. Поэтому сейчас я рекомендую в ближайшие 15 минут вот просто занять максимально комфортное положение, желательно сидя с прямой спиной, руки, ноги не перекрещиваем. И задача просто направить все свое внимание в то место, где у вас есть зажатость, где у вас есть какие-то напряжения, сложности, там, либо предположения, либо хотя бы даже уже мысли, что там есть какая-то, да, какое-то заболевание, вот, либо уже конкретно, да, выписанный диагноз заболевания специалистами. Поэтому я рекомендую просто сейчас все внимание сконцентрировать на этом, найти причину, когда у вас это зародилось, эти чувства, и перезаписать их так, чтобы они стали совсем иными, и запустить эту трансформацию, этот процесс, и каждый день направлять туда внимание до того момента, пока что у вас да, появится полная уверенность, что это действительно так. И хорошо, займите максимально комфортное, удобное положение. Хорошо. И прикрываем глазки.
И сделай глубокий вдох через нос. С выдохом через рот отпускай все напряжения, волнения, переживания. Расслабляем мышцы живота, грудной клетки, челюсти. И еще раз сделай глубокий вдох через нос. С выдохом через рот отпускай все напряжения, волнения, переживания. Расслабляем мышцы живота, грудной клетки, челюсть. И еще раз сделай глубокий вдох через нос. С выдохом через рот отпускай все напряжения, все моменты, которые создают сложности дыхания. Хорошо. Хорошо. И сейчас просканируй все свое внутреннее пространство от макушки головы до кончиков пальцев на ступнях. И обрати внимание на органах дыхания, начиная с носа, носовые пазухи. И почувствуй прямо, как ты делаешь вдох, и воздух поступает, проходит через гортань. Хорошо. Ощущаю свой рот, гортань, трахея, легкие, диафрагму. Ощущаю прям, как с каждым вдохом грудная клетка расширяется и с выдохом сжимается. Хорошо. И еще раз. Чувствуй, как с каждым вдохом грудная клетка расширяется и с выдохом сужается. Хорошо. И заметь прямо сейчас, как в этой области, в этой части есть, возможно, те напряжения, те сложности, сжатости. Послушай прямо сейчас их, услышь их прямо сейчас и почувствуй, как прямо здесь, в этой области, где-то есть те затыки, какие-то зажатости, тяжести, напряжения. И сконцентрируй все свое внимание именно тут, на этих ощущениях. Все, что связано с либо с болезнью органов дыхания, либо с предположительным осложнением органов дыхания. Посмотри внимательно, как это есть где-то здесь. Возможно, в области горла, возможно, в области носа, возможно, в области легких, в области сердца. Ощущая прямо сейчас. Хорошо, и сконцентрируй все свое внимание на этой области. Почувствуй сейчас это напряжение. Ощути эту тяжесть, ощути эту сложность. Ощути прямо сейчас, как это выглядит. Посмотри со всех сторон. Слева, справа, снизу, сверху, спереди, сзади. Ощущая прямо сейчас
это напряжение, эту тяжесть, эту сложность в виде какой-то субстанции. Почувствуй, какого цвета она. Ощути запах. Ощути прямо сейчас, как это выглядит внутри тебя. Заметь, как это выглядит. Почувствуй, как это выглядит. Ощути запах этого. Какого цвета, какого аромата. Все это в тебе прямо почувствуй сейчас. Хорошо, возможно, приходят какие-то образы. Возможно, приходят какие-то ощущения неприятные. И прямо сейчас позволь этим ощущениям, этим образом полностью поглотить все твое тело. Заметь прямо сейчас, как все это увеличивается в размерах, и тебе настолько становится тяжело, тебе настолько становится неприятно. Прямо почувствуй, как эта сила, она прям тебя еще усиливает, она еще напрягает, еще мешает тебе дышать. И вот прямо сейчас, ощущая всю эту силу, почувствуй, как ты попадаешь в некий туннель. И в этом туннеле есть только один выход. И ты стремишься туда, и тебе хочется уже открыть эту дверь. И я досчитаю до 3, и ты вспомнишь тот момент, когда ты впервые в жизни почувствовал подобное неприятное состояние, связанное со своими органами дыхания, когда ты почувствовал, возможно, страх, какие-то неприятные чувства, когда тебе не хватало кислорода и ты задыхался. 1, 2, 3. И прямо сейчас ты открываешь дверь и посмотри внимательно на себя со стороны, как ты выглядишь, где ты находишься. Посмотри на свое отражение в зеркало, кто тебя окружает, какой возраст, какая атмосфера там, какие отношения у тебя. Почувствуй прямо сейчас, посмотри внимательно на то, почему эта ситуация тебе вспомнилась. Останови все свое внимание в этой ситуации. Именно она имеет ответ. И сейчас просто начни ее разглядывать более глубоко. Какие-то эмоции, чувства. Посмотри, здесь не до конца прожитые. Здесь то, что тебе просто сейчас напоминает. И именно сейчас у тебя есть возможность посмотреть внимательно на все, что произошло тогда. Почему эта ситуация сейчас вспомнилась. Какие эмоции и чувства ты здесь не прожил с этими людьми. Посмотри внимательно. Ощути прямо сейчас их. И заметь, как эти чувства, они прямо там, в этом месте. Ощути прямо сейчас, возможно, чувство напряжения, боли, ощущение тяжести в органах дыхания. Посмотри, как тебе там неприятно в этом возрасте. Почувствуй просто. Если не приходят образы, ничего страшного, просто чувствуй себя в этом моменте, как тебе там неприятно. Посмотри внимательно на себя со стороны. И прямо сейчас, увидев все эти моменты, вспоминая все эти детали, почувствуй прямо сейчас, как ты видишь самый пик этих эмоций, этих чувств, когда тебе хочется, возможно, разозлиться, когда тебе где-то страшно, когда тебе, возможно, ты чувствуешь какое-то чувство вины, ограничение свободы,
когда ты просто не можешь выразить свои чувства, возможно, страх перед жизнью, страх перемен, чувство подавленности, гнева, обиды. Посмотри сейчас внимательно на все это и почувствуй прямо сейчас, как ты усиливаешь все эти чувства. И ты видишь, ты сейчас взрослый, ты со стороны видишь, как в том моменте, в том возрасте у тебя просто не хватало опыта с этим справиться. И твоя психика, она просто закрыла на это двери и заблокировала эти эмоции и чувства в этом моменте. И вот прямо сейчас у тебя, теперь увидев и осознав этот момент, что он является причиной твоего состояния во взрослой жизни и сложности, связанные с органами дыхания, которые у тебя во взрослой жизни, все это именно отсюда, эти корни. И вот прямо сейчас, теперь увидев и осознав этот момент, этот факт, у тебя появляется возможность раз и навсегда изменить этот сценарий на более благополучный для тебя. Сконцентрируй все внимание на себе, на этих неприятных чувствах, на этих ощущениях. И сейчас просто позволь их проявить. Прям усиливай, прям почувствуй, как они усиливаются, они поднимаются в область горла, они или спускаются, или поднимаются, ты их направляешь в область горла и почувствуй прямо сейчас, как все эти чувства, все эти эмоции превращаются в слова, в действия, в крики, в слезы. Прям позволь себе сейчас максимально свободно выразить все то, что в тебе копилось так долго. Здесь тебе предоставлена полная свобода действий. Это никому не навредит, ни тебе, ни другим людям. И прямо сейчас все, что ты тогда не выразил, все, что ты тогда не прожил, прямо сейчас позволь себе просто это сделать. Направляя все свои боли, страдания, чувства, тяжести, напряжения, поднимая их, усиливая и просто прям отдыхай, высвобождай. Прям почувствуй, как ты их выкрикиваешь. Можно делать мысленно, можно делать слух, как тебе хочется. Прям ощущай это освобождение, прям выплевывай, выдыхай с криками, со слезами, со словами, с действиями. Почувствуй прямо сейчас, как все это позволяет тебе максимально выразить все это и высвободить. Прям хочется кашлять, кашляй. Хочется просто прямо сейчас все это сплюнуть, сплевывай. Прям почувствуй, как все это выходит. Если прямо сейчас у тебя появились какие-то рвотные ощущения, ты можешь сделать паузу и в этот момент остановиться и позволить себе это. Просто чувствуй сейчас то, что хочется. Если организм требует сейчас какого-то очищения, и чтобы из него вышло, то просто позволяя, самое главное, высвободить. И далее можно продолжить. Просто чувствуй, ощущая это, что тебе хочется. Здесь тебе предоставлена полная свобода действий. Почувствуй прямо сейчас, как тебе в этом моменте. Заметь прямо сейчас. И прямо сейчас у тебя есть ровно 1 минута, чтобы высказать все тем людям, с которыми ты не прожил те чувства, чтобы полностью быть в нейтральности с ними, чтобы не было никакого негатива. Ровно 1 минута.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. И прямо сейчас заметь, как у тебя получилось все высказать, все высвободить, все отпустить. Вышло со всеми слезами, со всеми криками, со всеми словами, со всеми действиями. Сделай глубокий вдох сейчас. С выдохом через рот почувствуй это освобождение, ощути прямо сейчас эту свободу в дыхании, эту легкость. Хорошо чувствуй, хорошо. И почувствуй сейчас, как именно эта ситуация, эти люди, кто в этой ситуации у тебя был, они позволили тебе прямо сейчас получить этот опыт, получить эту силу, получить ту способность, которую сейчас ты себе вернул. И заметь прямо сейчас, как вот эта легкость появилась благодаря этим людям. Они просто тебе подсвечивали и помогали. Это сам Творец через них помогал тебе, создавал эти ситуации для того, чтобы ты стал сильнее, для того, чтобы ты научился дышать, для того, чтобы ты научился не сдерживать себе эмоции, чувства и выражать их. И почувствуй прямо сейчас, как благодаря им у тебя получилось это сделать. Почувствуй эту благодарность к ним, эту любовь и благодарность, это уважение. Почувствуй это тепло, ощути просто и заметь, как вся эта благодарность, любовь и тепло закрывает все эти ситуации. Они закрываются как вкладки на браузере. Ты просто закрываешь их, и они больше на твоем подсознании никак не высвечиваются. Хорошо, ощущай. И сейчас сделай глубокий вдох через нос. С выдохом через рот отпускайся, расслабляй органы чувств. Хорошо, хорошо чувствуй, замечай. Хорошо. Ощущай сейчас это дыхание свободное, эту легкость, эту радость, эту свободу. Возможно, чувствуешь эту улыбку. Почувствуй прямо сейчас всем своим телом, как тело радуется, улыбается, ощущая свои руки, ноги, свои органы дыхания. Чувствуй эту радость, эту улыбку. И почувствуй, как плавно, не торопясь, ты возвращаешься в свое тело, ощущаешь это освобождение. И сделай глубокий вдох через нос. С выдохом через рот. Плавно, не торопясь, открывай глазки. И посмотри, как изменилось твое состояние. Ощути прямо сейчас, как появилась легкость, радость и освобождение, и осознание того, где была причина всей этой ситуации. И прямо сейчас эта практика тебе показала, что есть еще моменты, которые являются причиной твоего состояния и осложнения органов дыхания. И делай эту практику столько раз, сколько почувствуешь до того момента, пока что полностью не освободишься от каких-то осложнений, заболеваний. И в среднем это месяц, каждый день. Можно делать несколько раз в день. Как чувствуешь? Здесь нету побочных действий. Здесь есть побочные действия только одно. Это выздоровление. И чувствуй прямо сейчас, как ты можешь это сделать. Все зависит от тебя. Да, я не рекомендую. Да, если вам что-то не подошло и что-то, какие-то неприятные ощущения
вы можете написать лично, мы с вами лично справимся с этой ситуацией, можем разобрать ее индивидуально, более глубоко. Если у вас получилось именно в этой практике, то я рекомендую ее продолжать. Если не получилось, то просто напишите мне. И, возможно, личные сеансы, да, вам помогут в сопровождении и в решении ваших ситуаций. Я благодарю каждого, кто искренне делится, да, донейшенами, кто искренне делится практиками, пишет комментарии, ставит лайки, подписывается. Это все очень важно для развития и того, чтобы многие почувствовали, услышали эти практики, чтобы многие исцелились и помогли себе. Ведь если, да, люди живут и не могут разобраться с этим, то, возможно, эта информация им поможет. И я искренне хочу, да, чтобы каждый, кто соприкоснулся с ней, просто почувствовал это исцеление в этом поле, в этой энергии, в этой музыке, в этих вибрациях, в этом голосе есть исцеление. И ощутите его полностью, поблагодарите искренне, переводите донейшены благодарности, ведь это все на этих условиях изначально было создано, и каждый, кто будет отдавать, тот быстрее будет выздоравливать. Я в этом уверен, так работают законы мироздания, и просто пропускайте через себя эту щедрость, эту искренность, эту благодарность, эту любовь в виде слов, комментариев, действий, распространения информации, донейшенов. Я вас всех благодарю, люблю. Приходите к нам на групповые медитации в каждое воскресенье в 9:00 в телеграм-канале Фетисов FM. Приходите на личные сеансы, записывайтесь, приходите на подкасты, слушайте, смотрите подкасты. И я уверен, что с каждым днем, да, соприкасаясь в этом поле, находясь в этом окружении, слушая эти записи, слушая эти вибрации, слушая эту информацию, с каждым днем ваше состояние, оно улучшается, и я в этом уверен. Этому предшествует, да, мой опыт, поэтому я всех люблю, благодарю, всем здоровья и прекрасного настроения. Каждый из вас супер сильный человек.